Эй, ребята, вы чего на потолке? Ладно, возможно, жираф скружила мне голову. Упал. Ай. Эй, серьезно, как вы держитесь на потолке? Ой, плохие руки. Что ж, надеюсь, больше я вас не... О, вообще-то этот ветерок очень даже приятный. О, что за... О, да, странно, открыто. Что там было? Это была я. Ты была в этой штуке? Зачем? Как ни странно, этим некомпетентным болванам удалось построить мне станцию подзарядки. Что ж, жаль, что ты ее потеряешь. Оу! Ну ладно. Давайте смотреть рекламу. Что? Не знаю, я перегрелся. Ну, конечно. Уберите эту помеху. Залезай! Надеюсь, это не галлюцинация? Не галлюцинация. Дави на газ, дедушка! И чего это мы висим? Я предлагаю объединить наши головы. За ними! Есть, мэм! За перебоями электричества стоят погодники. Это Саня вернулась. Ничего себе! Они на крыше! Я их стряхну! Не вышло. У меня есть идея. Готовься проехать рядом с турбиной. Что? Зачем? Помнишь, как я однажды засунул карандаш в вентилятор? О, да. Хорошо. Зачем ты берешь мороженое? Хочу их угостить. Открой верхний люк. Эй, народ! Не хотите освежиться? Давай, дедушка! Мороженое, кстати, было вкусное. Замолчи. Молодцы, ребята. О, мне кажется, или здесь становится очень жарко. Это Саня. Вы сломали моих лакеев, и вы за это ответите. Пусть они и неуклюжие болваны, от них была польза. Прощайте, Теннисоны. Здравствуй, гумангозавр. Ты что, еще не усвоил урок? Да, но я еще не готов к фиолетовым одеялам. О чем ты говоришь? Ладно, есть такая вероятность, что я все еще страдаю от теплового удара, но это не мешает мне махать кулаками. Серьезно? И это все? Едва ли. Ух ты, это я хотя бы почувствовал. Сейчас тебе будет не до шуток. Да, насчет шуток ты права. Спасибо, что выбрали Tennyson Airlines. О, как же жарко. Подай-ка мне разводной ключ. Спасибо. Ветерок не помешал бы. Больше ветра! Сейчас.